Доброго вам дня, виноградари! Сняли виноград, <coughs> вино с мезги. Получилось там где-то 120 литров вина. До мезги добавили воды. Добавили сахаристости. Довели сахаристость где-то до 20 брикс. Ну вот, перебродило. И отримали мы где-то 80 литров сусла. Перегнали сусла первую перегонку робили без хвост, не снимали ни хвосты, ни головы. Получилось у нас спирта сердца 28 литров. Теперь разбавим водичкой спирт сырец, доведем до 20 градусов и поставим на вторую перегонку. И получим чистейший грузинский чача. Смотрите дальше. 8 литров где 50 градусов, добавили 35 литров очищенной воды, получилось 63 литра у нас сердца спирта и 20 градусов крепость. Отобрали из 63 5% голов, это получилось 630 грамм и на выходе мы получили 18 литров чистого э, спирта 62 градуса. Значит, чтобы сделать 55 градусов, добавили 4,3 литра воды и получилось у нас 22 литра чистой чачи. 11 литров засыпали щепой американского дуба, вот, получим и с запахом э, такого пряности шоколада, миндаля, карамели, ну а остальное используем чистенько. Доброго вам усім! Продовжуємо. Відповідаю на питання. Значить, Сусло розбавляло водою, очищеною з автомата. Можна використовувати і родникову. Чачу розбавляю тільки дистильованою водою. З приводу е, щепи е, прибритав е, через інтернет років 5 тому назад. Значит, прошло уже двоє суток. Вода, та, що добавила на учачу, чачу, вийшла из полуки спиртом и міцність залишилася та же, як і была, 55 градусов. Запах у чачі обалденный. Барака на грузинский це означає на добро. Будьмо.